Уважаемый Лев Константинович, вы один из самых опытных руководителей, возглавляете ведомство на протяжении многих лет, являетесь профессионалом высокого уровня. Хотелось бы, чтобы вы рассказали о проделанной работе в 2023 году. Товарищ главнокомандующий, представляю на ваше рассмотрение основные параметры работы МЧС Республики Абхазия 2023 год. Однако, предварительно хочу отметить, что минувший год был весьма насыщенным по части стихийных бедствий природного характера, что потребовало максимальной мобилизации людских ресурсов и спецтехники, находящейся в распоряжении МЧС для максимального быстрого устранения последствий непогоды. В 2023 году произошло 2014 происшествий. Это на 9% больше, чем в 2022 году. В них погибло 15 человек, 5 на пожаре, 10 на воде. Спасены 110 человек. В 2022 году спасатели выезжали на 1838 происшествий. В тот год погибло 6 человек на пожарах, 13 на воде. В 2025 году сотрудниками медицинского управления МЧС Республики Абхазия 191 раз выезжали по экстренному вызову. Они доставляли пострадавших в лечебные учреждения как внутри республики, так и за ее пределами. Уважаемый Аслан Георгиевич, общее количество пожаров и загораний в 2023 году составляет 1011. Из них 895 без материального ущерба. 116 с материальным ущербом, общая сумма составляет 165 миллионов 260 тысяч 500 рублей. По сравнению с аналогичным периодом прошлого года, общее количество пожаров и загораний возросло на 31 единиц или же на 3,16%. Сумма материального ущерба в сравнении с 2022 годом увеличилась на 103,30%. Детально обследованы 1874 объекта, контрольно 692, вынесены 58 административных штрафов на общую сумму 378 тысяч рублей. Лев Константинович, вот я хотел бы задать несколько вопросов. Проанализировав ваш отчет, я обратил внимание на следующее. Основные причины возгорания. Насколько я это понимаю, они у вас таким образом расписаны. Из 1011 случаев по вашей таблице, значит, 111 случаев – это нарушение правил монтажа электрооборудования, перенапряжение в электросети 120 случаев, 63 случая нарушения правил технической эксплуатации электрооборудования, нарушение правил пожарной безопасности при эксплуатации бытовых электроприборов и так далее. И неосторожное обращение с огнем – это 575 случаев. Вот причины возгорания связаны с электрообеспечением объектов. Как все-таки с этим обстоят дела? Вы рассказали о том, что были проведены мероприятия по проверке, огромное количество, и штраф начислен всего 378 тысяч рублей. Что это за такой штраф? Почему так мало? В чем дело? Как сделать так, чтобы меры реагирования для нарушителей были существенными? Спасибо за вопрос. Я хотел именно этот вопрос затронуть в нашей беседе. Дело в том, что для того, чтобы нам сейчас реально штрафовать объекты, необходимо изменение в положении. То есть, если для того, чтобы мы смогли оштрафовать тот или иной объект, нам необходимо предписание направлять в прокуратуру. Прокуратура, в свою очередь, будет рассматривать это предписание, потом она примет решение, и после чего мы уже можем реально тот или иной объект штрафовать. Эта процедура очень долгая. На мой взгляд,
Мы уже готовим документы, чтобы изменить эту ситуацию, потому что мы говорили с прокуратурой, они тоже это прекрасно понимают, потому что эта процедура очень долгая, и мы не сможем охватить все те объекты, которые мы должны оштрафовать. Лев Владимирович, в прошлом году, когда мы с вами обсуждали итоги деятельности вашего ведомства, я еще тогда обратил внимание на этот вопрос. Прошел 1 год. Вы давайте подготовьте предложения на мое имя, и мы этому процессу придадим необходимый импульс. Но мы с вами очень хорошо понимаем, насколько важно реагировать на такие нарушения, с тем, чтобы меры реагирования были адекватными, с тем, чтобы эти нарушения были устранены. Мы недавно из-за пожара потеряли огромное наследие культурное. Конечно же, в этом есть виновные люди. И в этом плане мы не должны никого жалеть. Поэтому давайте в долгий ящик это откладывать не надо. 378 тысяч на несколько сот проверочных мероприятий, это 1000 или 2000 рублей, один штраф, это ни о чем. Так механизм работать не будет. Поэтому сколько вам нужно времени, чтобы подготовить необходимые предложения? Документ на меня. 2 недели вам хватит? Хватит. До конца месяца документ до 1 числа, чтобы до 1 числа. До марта соответствующий документ от вас поступил на мое имя. Все есть. И мы придадим необходимый импульс данным процессам. Как у вас обстоят дела с материально-техническим обеспечением? Имеется в виду специальная техника, обмундирование, транспортные средства, средства пожаротушения, оснащениями ваших подразделений? Было на самом деле тяжело, но за последнее время много вопросов сняты. Это касаемо обмундирования и технических средств для выполнения тех или иных задач. Это вот, скажем, рукава пожарные. Много вопросов уже государство помогло, решили. Но есть еще, конечно, в этот год в плане, в бюджете заложено, будем приобретать, будем насыщать. И я думаю, что, безусловно, будут какие-то дополнительные, уже в рабочем порядке, просьбы, обращения к вам. Это потому что это связано с топливом, ну и другие, в зависимости от чрезвычайных ситуаций. А так, в среднем все стабильно. Таких острых моментов мы не ощущаем, мы заранее готовимся ко всем этим мероприятиям, и мы, в принципе, сегодня готовы выполнять те задачи, которые перед нами. Лев Константинович, с каждым годом увеличивается количество туристов в летний период, да и в осенний, зимний период, которые приезжают к нам отдыхать. Это тоже дополнительная нагрузка. Конечно, мы этому факту очень рады. Поэтому мы должны иметь в виду, что они такие же граждане, и мы должны будем, конечно же, им тоже помогать в случае такой необходимости. Я обратил внимание на следующее. Вопрос, связанный с состоянием наших пляжей. По вашим данным, в 2023 году людей погибло меньше, чем в 2022 году. Обустройство пляжей. Значит, там тоже никого жалеть не нужно. Как правило, наши ательеры уже располагают возможностями с тем, чтобы у них был необходимый набор принадлежностей для оказания скорой помощи для тех, кто там вышел поплавать, испытывает какое-то бедствие на море. И давайте проведите соответствующую работу, потребуйте от ательеров выполнения необходимых требований. Да. Вот прямо весь набор, чтобы был. Спасатели, чтобы были, смотровые вышки, необходимая техника. Мы должны в этом случае обеспечить полную безопасность для тех, кто у нас отдыхает. Соответствующие знаки, предупреждения о том, что нельзя плавать в состоянии алкогольного опьянения. Там причины, я посмотрел, эта часть погибает, потому что купается, значит, в состоянии алкогольного опьянения. Часть пользуется пляжами, которые не оборудованы. Но есть случаи, там, где вроде бы как и оборудованный пляж,
и там тоже. И необходимо все это минимизировать. Разъяснительная работа должна быть на уровне директоров вот этих вот предприятий, которые принимают гостей. Есть, принято. Будем делать все возможное. Да. Лев Константинович, на вас возложена обязанность представлять Абхазию в новых российских регионах. Как обстоят дела там? Расскажите нам про проделанную вами работу. Уважаемый Аслан Георгиевич, как ваш спецпредставитель в новых регионах и России, докладываю вам, что в минувшем году сотрудниками МЧС совершено 8 поездок в зону СВО с гуманитарной миссией. За 2 последних года абхазскими спасателями доставлено более 250 тонн гуманитарного груза. В основном это питьевая вода, продукты питания, цитрусовые, свыше 400 коробок с теплыми вещами, одеялы, палатки, электрогенераторы и так далее. Но гуманитарную миссию мы будем продолжать и в этом году. В прошлом году состоялись встречи со всеми руководителями новых регионов Российской Федерации, где обсуждались конкретные планы взаимодействия, установлены прямые контакты по оперативному решению возникающих вопросов, связанных с нашими согражданами, как и принимающие участие в боевых действиях, так и проживающие в новых регионах на постоянной основе. К сожалению, с начала СВО 19 наших граждан погибло. В 2022 году 6 человек погибло, к сожалению, а в 2023 году 11 человек. С начала этого года еще 2 человека. Тела всех граждан доставлены в Абхазию сотрудникам МЧС Республики Абхазия. Спасибо. Это очень важно. Важно в такие сложные времена помогать друг другу. Поэтому это направление работы и в дальнейшем будет опекаться лично мной. Миссию, значит, гуманитарную необходимо продолжить и бывать в этих регионах по мере необходимости, с тем, чтобы там чувствовался абхазский флаг и абхазский дух. Мы будем продолжать и выполнять те все поручения, которые вами возложены на нас. Благодарю за службу. Спасибо большое. Рад слушать.